Ликаро-диетолог Наталья Самойленко. Наталья, доброе утро. Доброе утро. Ну, а, надо сказать, что украинская кухня, правда, очень сытная, она очень разнообразная, все наши застолья, что правда тоже, а, зачастую превращаются в какие-то неимоверные объедания, и после чего -то помогают только таблетки для пищеварения. Вот как можно укротить свои вкусовые, скажем так, возможности таким образом, чтобы и наесться, и получить удовольствие, и чтобы это не было привычкой? Ну, мне кажется, что действительно украинская кухня она изобильна, она богата калориями, простыми углеводами, насыщенными жирами, но при этом довольно мало питательных веществ. То есть получается, при большом количестве калорий организм остается голодным. И если говорить о правильном и осознанном подходе к питанию, то это следует понимать как то, что наша еда это... Влияние ведь не только на тело, органы, но и на наши эмоции и чувства. И вот такой вот осознанный подход, и люди, которые практикуют осознанный рацион, они э, понимают все то, что э, вносится в их организм, обладает определенными свойствами. Конечно, мы, э, когда осознанно подходим к, к своему рациону, то получаем все необходимое. Вот мы сейчас говорили об осознанном подходе к еде, умном рационе. Назви, назовите основные принципы этого умного рациона. Основные принципы, они э, очень четко согласуются с принципами здорового питания. То есть это умеренность в еде, это правильные пищевые сочетания, это достаточное употребление э, воды, это правильный выбор продуктов и отказ от той еды, которая приносит нам вред. Если остановиться на сочетании продуктов, вот разъясните нам всем, раз и навсегда, что с чем можно есть, а что категорически объединять нельзя? А, есть известные пищевые сочетания, то есть одни продукты дружат в пределах одной тарелки, и помогают проявить свои лучшие качества, а другие нет. Ну, э, приведу такой пример. Например, э, железо усваивается хорошо при наличии витамина С. Это означает на языке продуктов, что мясо следует есть с зеленью, с овощами, то есть с сезонными э, дарами природы. Еще один пример. Э, йод очень нехорошо усваиваются при наличии тартроновой кислоты. А это значит, что морепродукты мы не будем совмещать с такими продуктами, как капуста, брокколи, цветная, хрен, то есть все то, что относится к семейству крестоцветных. Таких примеров на самом деле много. Большинство мы интуитивно чувствуем и воплощаем на своей кухне. И очень хорошо помогает нам и обогатить вкусовыми качествами, и улучшить пищевые сочетания, это специи. Поэтому очень рекомендую э, использовать практически в каждом приеме пищи специи, которые помогают процессу пищеварения и обогащают вкусовыми качествами. Вот, ну, много людей зависит от рабочего графика. И утром не успеваешь поесть, в обед сухомятка, вечером праздник желудка. Как такая схема может навредить организму и как ее переломить? Ну, диетологи в шутку называют такую схему питания диета сумоистов. То есть действительно, вот такой разовый прием пищи помогает эффективно набирать лишние килограммы. И, к сожалению, так питается процентов 80 наших соотечественников. Вот представим себе килограмм килограмм еды, да? если мы его съедим за один раз вечером, это будет одна ситуация со скоростью обменных процессов. Если это же количество еды, то есть мы не пострадаем от чувства голода, да? но распределим равномерно в течение дня, это будет абсолютно другая ситуация с обменными процессами. И а, хочу еще вот, на мой взгляд, очень интересное исследование, хочу о нем рассказать. Оно было проведено в Институте питания Кельна в течение 12 лет. И оно показало, что оказывается не только важно, как пища совмещается в пределах одной тарелки, но и распределение еды в течение дня. То есть, оказывается, для нашего организма небезразлично, когда есть мясо, когда пить молоко, я имею в виду время суток. И науку назвали биоритмологией питания. То есть еда э, также подвержена биоритмам. И очень важно понимать и знать, что лучше есть на завтрак, на обед и на ужин. А, например, для утра, когда нам важно получить энергию, мы с вами будем снидаты углеводами. То есть это крупы, фрукты. Это наиболее приемлемая еда для первого завтрака. А молочко особенно детям утром. Молочко детям утром годится, а вот вам нет. Спасибо. А вот вопрос воды, кстати. Вопрос воды очень важен. Какую воду можно употреблять и можно ли ее сочетать в каких объемах с едой? <сёк> ну, а, вода очень важна. В системе здорового и осознанного питания. И очень важно не делать конфликтов между едой и водой. То есть у нас вода идет отдельно, еда отдельно. Лучше всего пить воду натощак за 30 минут до каждой трапезы. То есть такой э, водный режим является наиболее приемлемым. А если говорить о качестве воды, то это должна быть хорошего качества, природная чистая вода. А какие продукты обязательно должны быть на столе? О чем вообще нужно забыть? Ну, если вот так подводить некий итог, то э, основой нашего рациона должна быть та еда, которую нам дает природа. Хорошую еду на, на фабриках и заводах не делают. Хорошая еда в рекламе не нуждается. А вот все то, что дает нам наша земля, это овощи, фрукты, mm -hmm. ягоды, зелень. Все это богато максимально э, питательными веществами и, и питает не только наше тело, но и наши дух. Наталья, и совсем коротко, э, сейчас э, пора э, все в отпуск уезжать. Кто на море, кто в лес, кто под кто кажется, ну все на природу, да? Но жарко, да? Какие продукты стоит брать? Какие не категорически запрещено? Безусловно, стоит э, отказаться от тех продуктов, которые являются курортом для бактерий. То есть это э, молочные продукты, это э, те, э, та еда, которая быстро портится. Э, прежде всего это э, мясные, рыбные изделия и молочные, молочные продукты. Mm -hmm. okay. Ну что ж, нагадающую с снеданку была ликар диетолог Наталья Самоленко. Спасибо вам yeah. огромное. Итак, и так жуем медленно, немного, но часто. И вдумчиво. И вдумчиво. И Да. Спасибо вам огромное. Съедано Трывая. Мы скоро повернемся. Пошли на каву.